Друзья, всем привет! С вами Ромарио. И сегодня хочу рассказать честный обзор на то, что снимал до этого по поводу скрипа. Как я его реально все-таки устранил. И я его все-таки победил и устранил. Сразу скажу про комментарии, которые будете писать. У меня такого нету. Ничего такого подобного нету. Я буду за вас очень рад. Честно. У меня вот такое случилось. У кого-то там снизу ящика получается. А у кого-то под рулевым колесом. У меня такого нет. То есть у каждого индивидуально что-то по-разному бывает. Сразу скажу, не надо там писать, что это китайская машина, блядь, там что-то там скрипит и так далее. У каждой машины есть какой-то там косячок и дефект. Вот. И сейчас я покажу все-таки, что конкретно у меня было. Это я выяснил до конца. И то, что я сделал. Что я сделал, это колхоз полный. Сразу говорю. Просто колхозинг из колхозинга. Но результатом я полностью доволен. Ничего больше нету. В машине больше ничего не скрипит. Так что ладно, начнем. Ну что, начнем. Покажу вам, что да как происходит. Скрип был вот в этой части. Буквально 4 сантиметра 5. То есть вот середина получается. Вот где датчик стоит. Здесь получается 4-5 сантиметра. Как вы видите, здесь стоит резиночка. Это шланг. Я обрезал. То вставил. До этого я пробовал его вставлять. Но было лучше. Но все равно он был. То есть он в конечном итоге дополнил. Когда все пропало. Вот. Что я сделал еще? Сейчас мы вскроем здесь. Обещал показать. Покажу. То есть крышечку, сеточку мы вскрыли, где стоит, ну, якобы динамик. В максималке он стоит. Как вы видите, вот крепления. Вот они, даже маркером помечены. Вот они. Здесь стоит динамик. У меня его нет. В комплектации комфорт. У других он будет. То есть у вас, друзья, он будет. Скорее всего. Потому что у вас комплектация-то побольше. Вот. Ну, что мы имеем? То есть, если у кого-то такая проблема, ну, снять можно его, оценить, убрать пока, и все. Что я сделал дальше? Как видите, у меня тут линеечки деревянные. Вот они, по 2 штучки заложены. Но это, как я и сказал, это колхоз полный. Полный колхоз. То есть не судите строго. Одна от уголка линейка толстая, другая обычная, деревянная. И проложена вот такая вот между ними ткань, чтобы, ну, конкретно скрип исключить. То есть можно было с одной стороны положить, где скрип, но я с двух положил. Это получается, ну, ленточку положил, которая там, не знаю, на шею вешается. Вот. То есть ткань. Пропихнул. Прям вот
туда, вот, ее немножко даже видно там. То есть скрип у меня был именно здесь. То есть я пропихнул насквозь туда и уложил резинку, отрезанная от шланга. Когда я этой полностью манипуляции сделал, вообще все, скрипа больше нет. Не знаю, что там лежит. То есть кто-то мне говорил, здесь проклейка идет, ну, между лобовым стеклом и этим. Я клал именно эту резиночку, не помогло. То есть помогло вся эта манипуляция. Впихнул сюда, все, и туда резиночку. Все, скрипа больше нет. Въезжаю на какие-то прям большие колдоебины. Все вообще замечательно. Так что так. Ну, кто будет спрашивать, почему я так легко выдернул ее. Я еще покажу, почему я так легко выдернул ее. Потому что у меня осталась одна клипса. Они вылетают туда, как суки. Они вот туда все провалились у меня. Осталась одна. Мешает ли это? Нет, не мешает. Она не дребезжит, ничего. Вообще без проблем. Но! Покажу, я его заказал. На Алиэкспрессе. Без проблем. Вот они. Пока ставить их не тороплюсь. Потому что, скажем так, на скорость это не влияет. Вообще никак. То есть они у меня есть. Я могу их поставить. Но пока не знаю, надо ли или нет. То есть, если будет стоять она без клипсы, вообще, может быть, конечно, она будет прыгать или что-то еще. Она стоит ровненько, отлично, без проблем. То есть, тут вот они. Раз, два, три, вот они, клипсы стоят. Да, 3 клипса стоят, вот они. Они, то есть, вначале защелкиваются. И как бы все вообще отлично стоит. Вот, я вот сейчас защелкиваю. Вот, в начале. То есть она не прыгает, ничего, все четко. Ну, при возможности, если когда надо, я, конечно, поставлю, если надо будет. Пока как бы нет необходимости. Вот как бы так. Я устранил этот скрип. Очень доволен этим. Конечно, да, колхоз из колхоза. Тут ничего не скажет. Даже не надо писать, что ты там сделал. Но я его победил. В моем личном случае. И я доволен. Так что вот так. Ладно. Спасибо за просмотр. Всем пока, друзья. И всем счастливо.